Так, вот наше все рабочее помещение. Резцы, ключи, все остальное. Тут все разложено по полочкам. Токарный станок. Еще токарный станок. Фрезерный станок, на котором мы будем сегодня делать головку. И следующий фрезерный станок. На нем мы головки не делаем. Станок называется Жальгерез. Так, открываем щитовую. Рубильник. Включаем рубильник. Закрываем. Все. Вот эта фреза папа делал сам. Как мы видим, здесь стоит один резец, потому что другие нахрен не нужны. Смотрим, какое чудо нам привезли. Это головка от какой-то машины, не знаю от какой. Перед работой на станке нужно убрать старое все. Всю стружку, все вымести, чтобы поверхность была идеально чистая. Дальше что мы делаем? Берем напильник, берем тряпку, берем голову, переворачиваем ее. Чтобы плотно головка прилегала, надо очистить вот этой поверхности относительно к этим площадкам. К этой и к этой. Как мы видим, напильник, он идет без насечки, ровный, специальный, чтобы сдирать это все, всякую шушуру. А напильником убрать куски герметика, прокладки, чтобы поверхность была идеальная со всех сторон. Эту поверхность. И обработали вот эту поверхность. Она сейчас идеально гладко. Прокладок никаких нету, герметика нету. Все идеально чисто. Так, устанавливаем головку. Это примерно на глаз делается. Смотрим, вот эта полоска, чтобы она была параллельно, например, вот этой полоске. Выставляем головку. Где-то примерно ее делаем по центру. И вот смотрим на полоску. Я примерно подобрал крепежи, чтобы затянуть эту головку. Здесь два крепежа и там один. Второй крепеж. Можно повыше, можно пониже. И третий крепеж. Вот сюда.
Затянуть головку, надо сначала затянуть площадку. Мы ее все выставили, все хорошо у нас. Затягиваем. Смотрим, чтобы резец стоял ровно, параллельно примерно площадке. Затягиваем не очень сильно, но и чтобы держалась крепко. Сейчас надо, чтобы резец коснулся головки. Вот чуть-чуть царапает. Все. Так, вывели головку в свободное хождение. Так, на нейтрале включаем станок, включаем передачу. И на малом ходу обрабатывается. Как мы видим, снимает боковинку пока и чуть-чуть царапает центр. Смотрим, резец уже вышел. Шум не ощущается. Что мы делаем? Переключаем передачу. Ускоряем. Пять делений — это десятка. Что-то где-то резец не все снял, нам придется еще раз пройтись, снять. Ну, я думаю, что 1/100. Сейчас мы проведем эксперимент. Кто-то брызгает ВДшкой и говорят, что поверхность получается чище. Сейчас мы это посмотрим. Ну, не знаю, смотрите сами. В принципе, этот миф не разрушен, что ВДшка что-то помогает. То же самое все.
Смотрим на головку, на ней какие-то непонятные штуки. То ли металл уже все, капец, начал разъедать. В принципе, головка отфрезеровалась. Все, в принципе, головка готова. Вот. Блестит как зеркало. Все, с вами был начинающий фрезеровщик. Всем пока, до скорой встречи.